пустые цеха, забастовки в трудовых коллективах, тысячи закрытых предприятий, сотни тысяч людей на улице. Всего за год Промышленное производство упало более чем на 10%, а во многих отраслях и на 20%. Полный развал банковской системы. Более 30% уменьшилась депозитная база банков, более чем 40 банков просто обанкротились. И 220 миллиардов гривен рефинансирования, которое дал нас банк коммерческих банков, просто ушли в песок. Если бы эти деньги, 220 миллиардов, просто отдали пенсионерам, это было бы по 15 тысяч на одного человека. Оппозиционный блок не раз предлагал очень конкретный план выхода страны из кризиса. Это индексация пенсий и заработных плат на реальный уровень инфляции. Как источник закрыть коррупционные схемы в налоговой яме и контрабанду – это налоговая. Стабилизировать курс национальной валюты. Принять четкую программу поддержки экономики и программу поддержки производства. Мы уже теряем ряд отраслей. Так ракетно-космическая отрасль «Южмаш». Больше 8 месяцев долги по заработной плате, люди в отпусках и практически «Южмаш» прекращает свое действие. «Азовмаш» – предприятие более 10 тысяч, не работает. Такие примеры можно приводить бесконечно.